Темпы развития эпидемии в Украине самые высокие в мире. Что мы сегодня имеем? Мы сегодня имеем некомпетентное управление противодействием эпидемии ВИЧ-СПИДа. Мало того, что мы три года боремся, чтобы в Министерстве здравоохранения проводили нормальные тендерные процедуры, чтобы перестали разворовывать. Те кроки, одну треть национальной программы финансируется... Владимир Исперство здравоохранения. И эти деньги разворовываются, Ильич, как разворовывались три года назад, два года, года назад и сейчас. Мы сейчас видим, что президента, премьер-министра, просто-напросто чиновники среднего звена обманывают. Мы призываем президента, Взять на себя личную ответственность за ситуацию с противодействием эпидемии Витспида. Мы просим президента взять это под свой контроль, как он взял проблему незаконного оборота наркотиков.